Ось тут людина да. тут жінку трохи посікло легенько тут наклав. Туда її забрали вже вон ведуть і все Тут мужика ногу відірвала без ноги чоловік. Мене в місті з кріслом. выкинула, и там я оттуда пробиралась через завалы, там были мертвые. Мы сидели, прочли, что баллистика, мы сели в коридоре, две стены, и какой мощный взрыв. Я захожу в свою квартиру, у меня полная вся разруха, стены, вот все рамы, окна, все это вылетело. Но мне больше волнуют мои животные. Два кота, где недели, уже они не сидели на окне, на солнышке грелись. И... А что в квартире, я не знаю, за что браться. Я там сидела в коридоре, сказали, пишут... Принцип двух стен. Мы сидели в двух стенах. С ребенком. И ребенок сел на ноги лицом к лицу и меня успокаивал. Меня вот так вот трусило. И сейчас до сих пор трусит. У нас кухня закрыта, поэтому мы все с этой стороны были. Но волна была на эту сторону, поэтому гости не пострадали. Стекла все повылетали. Сейчас мы только начинаем разбираться. Но у нас, слава богу, без жертв. Поэтому будем стараться быстрее все навести порядок. Вот здесь я был, как раз возле холодильника был, потому что как бы я защищен был. Вот эта стенка, это же окно когда-то было, потом эта пристройка была. Вот это я защищен был немножко, и так что я не пострадал абсолютно. Взорвалась очень прилично, очень прилично. Ага. Причем я не слышал ни тревоги, ни, ничего не слышал. Может, я не слышал просто, может, она и была. Я не... Ни одного стекла нету. Так что кондиционер, вот он, пожалуйста, перед вами. Вот он находится здесь, посмотрите, красиво висит. Оно сильно потрякивает после всего этого. Я э, работал, были люди, то есть телефон не смотрел, там тревог не видел, ничего такого. Стоит человека рассчитываю, и тут просто сумасшедший взрыв, стекла вылетают, ну, меня, меня откидывает, глушит, я просто в шоке. Девушка стоит вся в этих восколках, там люди сидят тоже в восколках, и очень сильно громко было. Фактично одразу після вибухів, які всі чули, до служби порятунки почало надходити дуже багато повідомлень. Телефони просто розривалися у диспетчерів, і люди в паніці кричали про те, що приліт в житловий будинок, про те, що є постраждалі, є загиблі, і потрібна допомога. Це було б насправді пекло. Просто паніка, крики. Декілька десятків автівок палали в цей момент. Була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті.